Мы вам подаем заявление от 6 человек. Мы здесь находимся с 10 часов. В 10 часов начала личного приема генерального прокурора Пшонки. Вот уже 11.20 никого из нас, несмотря на то, что мы подавали заявление о личном приеме, о приеме нас на личном приеме генерального прокурора Пшонки, никого из нас на личный прием не вызвали. И даже в нашем присутствии не вызвали вообще никого из приемных, кто из граждан там находится, а там находится больше 15 человек граждан и никого не вызвали на личный прием к генеральному прокурору Пшонки. Тем более мы завчасно заявы подавали. А мы подавали заявления не сегодня. Минулый раз и 7 мы были, и 4 подала, были. Вот очередное заявление я подала 27 числа на личный прием генерального прокурора Пшу. Вот, пожалуйста, наше заявление сейчас безотлагательно передайте вот, в отдел приема граждан, к руководству. Вот руководителю структурного подразделения Генеральной прокуратуры Украины, который отвечает за прием Генеральным прокурором Украины 1 марта 2013 года. Вот сегодня 1 марта, кто у вас этот личный прием отвечает, пожалуйста, ему непосредственно, безотлагательно, это наше заявление. Таким. Потому что прием Генерального прокурора до 12, и мы хотим все попасть. Пока что нас еще никого не приняли. В десяти часов мы тут находимся.